дверь, где якобы находятся люди, которые здесь незаконно содержатся. Здесь находятся временно люди, которые проходят по уголовным делам. Вот когда их следователь считает, что нужно с ним допросить его, провести какое-то следственное действие, он дает заявку. Наша группа на судового следствия сюда их привозит. Вот тут есть камера. По которой... И потом обратно увозят. Здесь никто не содержится. Давайте полностью пройдем. Я прокомментирую вам каждое помещение, которое где что есть. Даже можем с самого начала начать, вот с той стороны. И я вам скажу больше. Если кто-то хочет, если вы кому-то друг другу доверяете, я готов полностью, ну это как без камер, возьмите 20 человек, пройдитесь по любым помещениям этого управления, вплоть до подвала, чего хотите. Любую дверь я вам открою, и вы посмотрите, что здесь нет никого, кто содержится незаконно. Если вас это устраивает, то давайте. Пришел, сделал акт обслеживания всех помещений и опечатал. Я при вас и буду скрывать. Еще секунду. Откройте, пожалуйста. пожалуйста проходите. Открывайте. давайте открывайте все двери, посмотрим, как тут люди содержат. Помещение создавалось для под Евро 2012 для возможных нарушителей, которые не приехали сразу как нам, и будут хотели бы они на право нарушения. Оно Именно... не а, эксплуатировалось даже когда были душевые кабинки, согласно нормам европейского законодательства, ни разу не использовались Подразделение, которое вы нам сейчас показываете, как правильно называется? Вы уже говорили, но просто на микрофон попробуйте, пожалуйста. Это те самые тайные секретные Это те самые якобы тайные секретные тюрьмы, где содержатся незаконные люди. Мы работаем в правом городе. Скажіть, будь ласка, у цих, ну, людей, з якими доводилося спілкуватися, і про які задають міжнародні кажуть, що є приміщення, де є ліжка, є приміщення, які нагадують там казарми і так далі. Тут можуть десь бути передбачені якісь там ліжка, там ще що небудь, да, про які кажуть, там двоповерхові. Я вам еще раз предлагаю выделить двух, трех, пять человек, кому вы доверяете полностью. Я вам открою все помещения, чердаки, подвалы, любые кабинеты. Вы посмотрите, есть ли тут какие-либо помещения, где могут содержаться люди. Незаконно. Я готов. Нет. Следователь подает заявление в сектор забеспечения государственного следствия, заявление, что ему нужно сегодня поработать с тем или иным гражданином Украины, который идет по данному криминальному проводчику. То есть сектор забеспечения привозит человека с изолятора временного содержания сюда. Он с ним здесь проводит определенные следственные действия, потом человека увозят обратно. Здесь он не остается ни на ночь, ни больше того времени, чем у нас урегулировано законодательством. Я при вас и буду скрывать. Еще за секунду. Откройте, пожалуйста.